Профессор Юнкерс отличный мужик, но в его фирме слишком много жмотов. Дзиро, есть закурить? Дзиро, М? курево есть? А, нет, закончилось. Снаружи так холодно, а в гостинице тепло. Я-то думал, здесь у всех камины. Наверное, эту батарею тоже изготовили в Юнкерсе. Она так похожа на сегодняшний самолет. Красивая. Ну ясно, ясно. Ты выруливаешь к тому, что у нас нет своей технологической базы. Лично мне хватает катацу и общественной бани. Не желаешь скрестить катацу с самолетом? Сколько полезной информации мы сегодня получили. И все об этом исполинском бомбардировщике. Наши технологии — достояние Великой Германии. А кто знает, может и в самолетах скоро устроят катацу. А дерево начнет сопротивляться металлу. Они устраивать не будут, а мы не успеем. Мы отстали от них на 20 лет. Пошли. Иначе у меня мозги закипят. Мы похожи на Ахиллеса, который пытается догнать черепаху, отстав от нее на 20 лет. Путь в 20 лет мы проделываем за 5, но за это время черепаха уползает вперед еще на 5 лет, а эти 5 лет мы пробегаем за год и так далее. Так нам придется без конца за ней гоняться. Пока нам ничего другого не остается. Но когда-нибудь мы ее догоним и перегоним. А нельзя ли сразу стать пусть маленькой, но черепашкой? Ты чего встал? О, патефон. А, зимний путь. Прям как для нас сочиняли. Dieser Japaner. Da drüben! Geh zurück nach Japan. Что происходит? Не он ли задирал тебя сегодня в ангаре?